Дай гранату, и вона усих підірве. Так можно сказать про российского диктатора Путина и его оточення. А нас с вами ждут такие интересные и не очень ожидаемые события уже в ближайшем будущем. Можем, например, даже, но ну, если не сегодня, то, скажем, в завтрашнем эфире провести голосование, какой город на Украине вам жалко меньше всего? я подумаю сегодня вечером, вот из чего составить список. Тут вот кто-то говорит, Львов, Львов, я, я сразу отверг, нет, Львов, мы там будем каву пить. А нынешнее заявление Путина я бы лично рассматривал бы как, ну, то, что называется последнее предупреждение. Сдается, это уже было, и не раз. Но зараз заявы про возможное использование ядерной оружия звучат не случайно. Ну, по перше, їм потрібно було зірвати візит зеленського до США. А по-друге, зробити так, щоб Байден не дав дозволу на використання західної зброї по території РФ. І Так, стоїть ли Україна ядерної війни? Таким вопросом президент Путін вежливо вражаєсь, встріхнув западних політиків в першу очередь, встрихнув Вашингтон. которые продолжают дискуссию о снятии запретов на удары дальнобойными ракетами по России. Верховный главнокомандующий анонсировал обновленную ядерную доктрину нашей страны отныне. Любая агрессия против России, любого даже не ядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного союзника, будет рассматриваться как совместное нападение на Россию. Взагалі, так звана Росія розпочала цілу кампанію погроз, щоб залякати наших партнерів. Але як виявилось, залякати вони вирішили, і нас з вами, українців. Ще раз українців залякати. Ну бо не подобається, що часто до них прилітають наші безпілотники. Основанням для ядерного атвіта тепер буде вважатися критична угроза суверенітету Росії не тільки ядерним, але і звичайним аруш. Важливість ядерного атвіта Москва буде. рассматривать достоверной информации о старте в направлении России самолетов стратегической и тактической авиации агрессора, крылатых и гиперзвуковых ракет, а также, внимание, беспилотников. Проще говоря, если российские радары фиксируют пуск, допустим, Storm Shadow или, не дай бог, Скальп, ответ будет не по Украине, а по Лондону и по Парижу. Ех, не ті зміни вносить у доктрину Путін. Вам же насправді ракети та дрони не страшні? От якби в тій доктрині написали про Аблонки. то уже совсем меньше справа. Дроны-то не страшны. Обломки дронов у нас, у собственно. Нас да, да. После, После да. А вот обломки прям вот они вот. С обломками. Значит, не два сказать. самых страшных слова. Хлопок и хлопок и, и, и обломки. И, и упавший, да, обломок. совершенно верно. Хотя пропагандистка Скобеева все ж боится и уламкив и беспилотников. Президент сформулировал снова экзистенциальную угрозу существования Российской Федерации. Но при этом проговорил что когда мы видим рой беспилотников то это уже опасность это опасность или уже угроза конвенциональная мы применяем ядерную бомбу или мы думаем как вы осознали то есть мы опять таки возвращаюсь мы творчески использовали американский опыт мы искали сдерживать неизвестностью вот у них называется, сдерживать неизвестностью пусть противник думает что мы а он не знает, как мы воспримем рой его беспилотников. Как нападение ядерное или как неядерное То есть 147 беспилотников в начале сентября атаковали Россию. Да. Это А вы, повод? ребята, в Вашингтоне думаете, как мы это воспримем, и думаете, что мы можем это воспринять как ядерное нападение. Вот это называется сдерживание неизвестностью. А бить, вы как считали, по Украине или все же по США? Безпілотники українські нолітять на Росію. Судя по тому, так говорять американці, вони считают, что що ми накажемо Польшу і Румунію. Вочевидь, не встигли кремлівським пелькам видати правильні методички, що вони й самі заплуталися по кому ж біть будуть. Можливо, навіть по своїй території, бо ж деякі ракети та дрони запускаються з Курської області. Що касається ядерної доктрини, ну но... То, что мы, я думаю, все граждане России ждали, что что-то должно быть в этом смысле изменено, это ничего не сказать. Конечно, этого ждали, этого ожидали. Потому что особенно после курских событий, конечно, был вопрос. А тогда для чего нам ядерное оружие, если кто угодно может прийти нам на территорию? Теория от практики отличается. И мы, наверное, сейчас находимся в той ситуации, в уникальной, в которой не находится ни одна страна мира. Мы от теории переходим к практике. Ну, з практикою, скажімо прямо, у вас не дуже вийшло. Бо спочатку росіяни планували здійснити демонстраційні дії, провести показове випробування міжконтинентальної ракети сармат. Але як ви знаєте, вона взяла і вибухнула у шахті. Один сармат, і все Були британські остравані британсь... серйозні люди. Не, а вот я и серьезно и говорю. От Калининграда до Берлина 106 секунд, от Калининграда до Парижа вот 200 секунд, вас интересует Лондон вот. 202 секунды. Вот. вот. Та не пролетела она ни секунды, и тогда кремлевский диктатор перешел до другого акта цієї выставы, заявив, что они изменят свою ядерную доктрину. Але ж... Первая реакция на то, что сказал наш президент по изменению ядерной доктрины, говорит о том, что она, в принципе, по инерции идут. Опять про красные линии, опять Россия не ударит, это все сказки, живите спокойно. Как говорится, ничего не будет. Если ударят, то только по Украине. Да? Но там же четко было сказано. Это газеты, газеты. газеты. Серьезные люди молчат. Нет. Чего это молчат? Например, министр обороны Немеччины Борис Писториус сказал, что действия Путина Навіть не варто коментувати, бо ця ядерна риторика давно усім відома і вже нікого не лякає. А міністр оборони Литви Лауріна Скащуна сказав, що гучні заяви Путіна свідчать, що насправді він боїться наслідків, які чекають на Росію після отримання Україною дозволу на удари по РФ. Ані говорять, ми довжні дати оружі дальнобойне вґлут території Росії. Потому что Украина сама имеет право определять, как ей вести войну с ее врагом. Ну, по этой логике и Россия имеет право сама определять, как ей вести войну с тем, кого она считает врагом. Право мы там напали бы на Украину или они на нас напали. Сейчас я это не разбираю, но это одно и то же. Напали мы на Украину или они на нас напали? Мне это почулося? Какие же они твои? Но если даже дотримуясь этой неиснующей логики Третьякова, то почему же тогда России можно использовать иранские и певно-корейские ракеты по Украине, а нам американские и британские нет? Они должны осмыслить, а что же произошло? Произошло прям то, что и говорилось, что вы поставляете ракеты, кто поставляет, тому ударит. Да, Если из Франции, то по Франции из Британии. Значит, Британия Британии, если разрешили США, то еще и США достанется. А если ночью пролетят беспилотники, что вы скажете? А мы не ответим. Я так уже не скажу. Теперь, как говорится, весь ответ в руках нашего главного командующего. Пролетело 150 беспилотников, разобрались. И по Украине мы и так бьем, но кто эти беспилотники поставил, должен приготовиться. Ко всем, как говорится, ответам мерам с нашей стороны. Но понижение... Я, а я бы не назвал это понижение. Оружия состоялось? Ольга, я бы сказал, это не понижение применения, это повышение риска применения. То есть риска угрозы тем, кто играет в красной линии с ядерной державой. Вот сейчас остановитесь и отмотайте на несколько секунд назад. Подивіться на вираз обличчя Скабеевой. Здається, что даже зливний бачок розуміє, что як бы там дід не намагався з останніх сил залякати світ, переписуючи свої папірці та обіцяючи всім ядерний апокаліпсис – все це ніщо інше, як просто блеф.